Привет, мои хорошие, давайте посмотрим, какая удача стучит, спешит к вам, какая удача идет в вашу жизнь. Загадывать ничего не надо. Что это за удача? Боже, какие шикарные карты. Дерево, лилии и якорь. Все карты говорят о том, что вы обретете твердую почву под ногами. Ваше положение будет прочным, безопасным. Якорь – это у нас безопасность, устойчивость, надежность. Дерево – это у нас создание семьи, связь с родом, укрепление здоровья, выздоровление, рождение детей. А также карта Лилии говорит о том, что это счастливая карта, вы находитесь под защитой высших сил. Пишите, да будет так, чтобы расклад сбылся. И смотрите, достала еще напоследок карта дом. Вы, ваш дом, ваши близкие